Если хочется худеть быстрее, чем просто считать калории, ограничения, то можно двигаться на второй скорости. Вторая скорость, я считаю, это интервальное голодание. То есть очень популярная ну, как бы диета во всем мире, уже доказано, в чем ее суть. Ты 8 часов ешь, 16 часов не ешь. Ну, там есть разные сочетания, но самое популярное такое – то есть логика в том, что 16 часов, пока ты не ешь, как бы в организме наводится порядок, там сжигаются жиры, углеводы, все, что там лишнее, и ты постепенно... Но в течение этих 8 часов ты можешь не считать калорий, то есть считается, что ты можешь анлимита там все есть, все, что хочешь. А 16 часов полный отказ от пищи, ну, только пить можно. В принципе, это уже быстрее будет. Ну и меняется тоже образ жизни, то есть изначально ты уже ну, из опыта скажу, если это практиковать, то со временем просто уменьшается аппетит, то есть пропадает этот голод дикий, ну, и ты уже не объедаешься там. Поначалу ты 8 часов эти запихиваешь, используешь по полной, а потом ты приходишь к тому, что ты и не хочется есть. То есть, ну, так ты движешься быстрее, и, в принципе, на интервальном голодании можно годами сидеть, то есть... В чем его плюс, не надо считать калории, да, а просто ты вот 8 часов, там, допустим, с 10 до 18 ешь, все, что хочешь, хочешь вкусно, ешь, как бы легче психологически, просто что там после 18, допустим, есть, если ты выбрал с 10 до 18. Ну, можно еще быстрее двигаться. Сейчас расскажу в следующем видео, как можно делать быстрее.